Ярко-желтый ковер из полевых цветов преобразил унылый пейзаж Долины Смерти национального парка в Калифорнии. Такого буйного цветения здесь не видели вот уже 10 лет. Сил пустынным растениям придали проливные дожди, обрушившиеся на долину осенью прошлого года. Обычно здесь немного растений. В последний раз такое море цветов здесь было в 2005 году, а до этого в 1998. Удивительное зрелище привлекает множество туристов. Редкий в этих краях пейзаж не оставляет никого равнодушным. Возникает ощущение необъятности этой красоты. Это красота не только отдельного цветка, это общая красота. Такое трудно ощутить, например, в саду или в другом подобном месте. Мы подумали, что хорошо было бы побывать здесь. Кто знает, будет ли такое через 10 лет. Не хочется упустить шанс. Среди песков пустыни сейчас можно увидеть различные виды цветов – астровые, кипрейные, фацелии и многие другие. Цветение продлится лишь несколько недель. В Долине Смерти самый сухой и жаркий климат среди всех национальных парков в США. Летом дневная температура может превышать 50 градусов по Цельсию. В долине есть несколько ручьев, питающихся подземными водами.